А у нас такое событие, дождичек идет. Вот. Чакушка был в бассейне, идем. Вроде уже нет дождика. Вот опять пошел в бассейн. Залаз. Купание под дождем. Французского бульдога. Молодец. Такой теплый дождик, так здорово. Наконец-то все польет. Купайся, купайся, Чак, купайся. Красота. Такой запах. Ой, свежести. Здорово. Купайся. Играй, Чак. Слабенький дождик, так что не страшно. Ребятки, а у нас глазик потихоньку заживает. Чаки, покажи. Чак, покажи глазик. Стой. Покажи. Покажи глазик. Смотрите, ребят. Вон, уже меньше. Все. Доктор тоже звонила. Спрашивала. Я ей выслала фотографию. Сказала, что лучше. Лучше. Хорошо. Ну вот и весь дождь, наверное. Все. Он даже не намочил как следует. Даже дорожки не намочил. Так что продолжаем поливать. Это ерунда, а не дождь. Просто так вот. Скажем так. Смочил. Смочил немножечко. Прибил пыль, можно сказать. Да. Конечно, жара свое дело делает, ребят. Страдают растения, вот, опаленные солнцем. Видите, как верхушечки опаленные солнцем. Кустики, ну это ерунда, я их срежу и все. Они неприхотливые. Но вот мимозка пострадала больше всех, мимозка наша. Вот, смотрите. Бедные. Бедные. Облезли листики. Ну ничего. Главное, что костяк хороший, она зеленая. А, как говорится, были бы кости, мясо нарастет. Вот так. Зато есть цветочки у нас. Розочки такие вот чайные. Да. Что, еще что ли идет дождик? Чак? Вроде капает. Да, смотри, вроде еще капает. Вот наш гранатик подрос. Вот такой стал. А еще, смотрите, ребят, тоже бонзайчик. Помните, пни у меня были? Вот тоже макушечки обросли. Такой бонзайчик. Ну и чакушка, самый главный бонзайчик. Слушай, Чак, идет тоже. Идем домой? Накупался? Наигрался? Были в парке мы. Играли с колечком, с этим, с солнышком. Поэтому Чак дышит тяжело, потому что запарился. И вот сейчас остыл в бассейне, сейчас идем домой. А, ну, дождик немножко капает, но это ерунда. Мы только рады, да, Чакушка, дождику? Ну вот. Такое коротенькое видео, новость о Чаке, что у нас, в принципе, дела налаживаются, да, Чакушка? Да, мама. Ну все, на этом мы идем домой кушать и отдыхать. Всем хорошего уикенда желаем и всем пока. Всем добра и счастья. Пока.